может быть, ты позволишь своей дочери петь у нас в кружке, Мухтарджан Ака? Надоел ты мне. Вот выйдешь замуж, тогда пой, если муж позволит. Я люблю песни. Почему вы мне запрещаете петь? Все подруги мои работают, а я все дома и дома. А ты все дома сидишь? Вот что значит заботливый отец. Бережет тебя как цветок, никуда не выпускает. Я хотела после школы, чтобы учиться в мединституте, а так не получилось. Потом замуж вышла. Я мать-одиночка, мне трудно вырастить своих детей. Я стараюсь, чтобы у детей нормально сейчас было. У моих девочек. Я их трое. Для них я стараюсь, работаю. Все делаю. Для девушки лучше, если ее меньше видят. А так ты своими песнями да танцами всех женихов распугаешь. Как вы можете запретить ей петь? Пусть сама решает. Да, у меня была мечта артистка. У меня были годы, не были, не пускает сама мама. А сейчас домхозяйка и работаю на уборщице в железнодорожном районе. Железнодорожный вокзал работаю. И во всем ты виновата. Все твои песенки. Моя дочь не будет петь в вашем кружке. Поучи ее уму-разуму. Надеюсь, ты еще не забыла, чему учили тебя в старое время в доме нашего отца. Слава Аллаху, у нее есть родной отец, и он сам позаботится об ее счастье. Скоро она выйдет замуж, и никто тогда не посмеет ее упрекнуть в том, что она не была скромной девушкой. Что ж ты сидишь дома, как на цепи привязана? Никакой радости в жизни. Такие девушки, как ты, учатся, работают. Я нигде не училась. Не училась. Я хочу в Казахстан лететь. Хочу лететь в Казахстан. Просто там работа хорошая. Там город красивый. Нет, здесь вообще нет. Вы мне давно обещали рассказать о своей жизни, о своей любви. Но нет. Любовь. Да разве мы ее знали? В наше время о ней только песни слагали. И в этих старых песнях вся наша жизнь показана. И горе, и страдания, а радости мы не знаем. Не знаю, жалею. Да, конечно. Да. Только в песне мы могли излить свою горькую обиду на жизнь. Но даже и песни нам петь запрещали. Да, когда поет на телевизоре, я очень хочу петь, да. Иногда для себя пою, танцую хорошо. Идем домой. Тебе не убежать, ничто тебе не поможет. Завтра свадьба. Ты будешь женой того, кого я тебе выбрал. Я так решил. Нет, доченька моя, бороться надо за свое счастье. Никому его не уступай. А мечта. Просто жизнь так сложилась, что ничего не добилась в жизни. А хочу, чтобы вот мечта, которая у меня не получилась, чтобы у моих детей было. Я хочу, чтобы у них все получилось в жизни.
Стойте!